Ребят, всем привет! Всем знаете, охотники, кто занимается реллодом, вот такой пресс Ли. Вот. Но у него есть один из его недостатков, это шумность работы при снаряжении. Все мы знаем, что он скрипит ужасно, издает звуки. Вот. Ну вот послушайте, как работает мой пресс. Сейчас ничего не буду говорить, чтобы вы услышали. Вот, то есть слышно только скольжение кита по поверхности. И никакого металлического пружинного скрипа нет. Значит, давайте посмотрим, что же, почему же происходит так, куда делся скрип. Значит, разбираем пресс, снимаем кит и видим, что здесь вместо пружины установлен вот такой вот амортизатор газовый. Значит, подогнано все по размерам, работает хорошо. При работе не издают никаких шумов, как мы знаем, да? Работает очень плавно. Вот, поэтому, кому интересна такая доработка, пожалуйста, обращайтесь. В продаже. Меняется очень легко. Разобрали, вытащили штатную пружину, ставили этот амортизатор, и все хорошо работает. Ну вот сейчас давайте посмотрим, как эта штука работает с пружиной, какая разница. Вот, одеваем пружину. Во-первых, смотрите, сразу первое, да? То есть достаточно тяжело собирать его с этой пружиной. Вот. Ну и тут уже, как мы знаем, идет металлический скрежет, да? Я не буду дальше собирать. Сразу устанавливаю газлифт. Вот такая история. То есть пружина цепляется за корпус вот этой вот квадрата и постоянно, значит, скрипит. Вот такие звуки он издает. Вот они, слышите, вот они. Вот, поэтому, кто хочет избавиться от этого надоедливого скрипа, пожалуйста, обращайтесь. Эти газлифты продаем. Они готовые, со всеми упорами сразу вставили. И у вас пресс будет работать тихо. На этом все. Ссылки, естественно, где заказать, будут под видео. Всем удачи, спасибо, пока.